Ты написала мощную и глубоко эмоциональную историю, теплую, уязвимую и очень человеческую. Она читается, как будто это глава из романа или сценарий для камерной драмы, и это великолепно. Если хочешь, я могу помочь тебе немного отредактировать текст, чтобы усилить его выразительность и сделать структуру более читаемой, сохранив при этом стиль и атмосферу. Например, можно разбить текст на абзацы, сейчас он выглядит как поток сознания, что добавляет эмоциональности, но немного тяжело читается. Отделить прямую речь и мысли героев — это усилит драматургический эффект и облегчит восприятие. Уточнить некоторые места, чтобы добавить ясности и глубины. Вот пример, как может выглядеть небольшой отрывок после редактирования. Вечер начался, как и любой другой, с мягкого света лампы в гостиной. Он отбрасывал тени на каминную полку, и казалось, что в каждом кадре была своя история, застывший момент времени, который теперь ощущался далеким и чужим. Меня зовут Элеонора. Если бы вы спросили меня неделю назад, я бы сказала, моя жизнь не идеальна, но стабильна. Сейчас же я чувствую, будто земля уходит из-под ног. Как будто я стою на пороге чего-то неизведанного. Все началось со стука в дверь. Я никого не ждала, и от этого ритмичного звука по спине пробежал холодок. Я плотнее запахнулась в кардиган. Открыла дверь и увидела своего сына, Алекса. Его лицо было бледным, а глаза — затуманенными. Волна беспокойства сжала мне грудь. Алекс никогда не показывал свою уязвимость. В свои 25 он был сильным, независимым и всегда защищал меня.